Привет, YouTube! 7 ноября 2021 года. Это я у сестры дома. Приходил. У них дома капитальный ремонт. Идет замена всех коммуникаций. Вот и окна поставили. Пластиковые подоконники поменяли. Это я уже месяц хожу. И гляньте, какое поставили, как поставили окно. Здесь напротив солнца плохо видно. Вот закрыто, а внизу не пристает. Не пристает и все, упирается вот. Нужно как-то регулировать, наверное, у меня ключа нету. Я уже месяц хожу, вот так оно и есть. Нет его, нету никаких бирок. Бирки были, еще когда я первый раз ходил. Поснимали такой фильм, это окна. Ну вот как вот можно такие окна ставить? Новое окно. Как можно так поставить? И подоконник он такой, какая-то сильно липкая пленка, которая не отдирается. Ее надо было сразу, наверное, отодрать при монтаже. Уже солнце посветило, и все, она прилипла. Я ездил в город. Сейчас покажу, что я купил. Ну, во-первых, купил насос. Шланг. Потом кофе себе. И сейчас еще покажу, что купил. Вот, поршень насос, но это не себе, я купил по заказу. И уголок. Буду только ставить цветные уголки. Особенно там, где у меня на поливе с удобрением. Те уголки, сгоны все летят на год, на два хватает. И обламываются сгоны. Буду ставить только цветные. Вроде все. Я домой. Все, и тут пока. Живите четко, по возможности. Счастливо и не болейте.